А зараз мы с вами, вернее, я потестирую ось такие очищающие смужки э, вид черных точек. Потестирую на себе. Я их никогда не пробовала, побачила в и захотелось трошечки эксперимента. А потом я нанесу ось такую масочку. И зараз я ее. Её... Крию. И давайте мы с вами поделимся, что тут есть. Тут ось такие, три смушки, ну классное описание, выдаляет черные точки, эффективно очищает поры, взволоживает шкиру, так что мы с вами сейчас поэкспериментируем. Я очистила свою шкіру. Як я очищаю шкіру, ви можете побачити на моєму каналі, коли я робила карбокситерапію. Ось там я показую, як я очищаю свою шкіру. І так, значить, ось така у нас стрічка. Зараз я її відкрию. И подеваемся, что, ж ну как. Так, как же ее наносить? Зараз мы посмотрим. Все. Походу разобралась. Получается, треба намочить э -э -э, нос, чтобы чтоб он был влажный и с этой черной стороной наклеить сейчас пробую. если типа не намочишь, то вся стричка не приклеится сейчас я его намочу и спробую. держать 15-20 хвилин. Ну, я потримаю 15 хвилин і потім покажу, що у мене вийшло. Пройшло 15 хвилин, ощущение, що трошечки тягне. Колись в дитинстві мені накладывали мазь типу вишневського. І зверху мазі накладывали пластырь. И ось такое ощущение, трошечки типа вытягивает. И такое, ну, есть ощущение, что э, как-то оно действует. И хочу вам показать, это личный мой досвид. Колись, рік тому я купила ось такую масочку. Это мой личный досвид. И маска-пленка для обличия глубокое очищение. Я, значит, нанесла цю маску, и тут написано, що 25 хвилин до повного высыхания ее треба потримати. Я ж нанесла, выдержала 20 хвилин і давай смывать, і все. Вона не смывается, не очищается. Как я мучилась, вы себе просто не уявляете. Пусть сам масочка. Боже, все, я ее сказала, больше никола я не буду покупать. Положила на верхнюю полочку. Пусть лежит. Блин, я не знаю, почему я ее не выкидаю. И такой эксперимент у меня не удался. Зараз я подивлюсь на свой эксперимент, что у меня получилось с этими стричками для носа. Вид черных точек. Давайте вместе с вами. Ой, так неприятно. Как будто я... Ой. Ну, скажем так, я не знаю, вы бачите, чини есть такие... Да, трошечки оно вытягивает и действует бачу что трошечки эффект есть, но не совсем вытянула, но эффект ось такой есть. Но так как она не дуже дорога, можно ее Да. А зараз я нанесу масочку, поэкспериментируем насчет масочки. А, зараз я умылась, и что я вам могу сказать? Что мне сподобалось. Даже неплохо вообще классные. Классные вот эти штучки. Для носа мне сподобалось. А зараз мы поэкспериментируем, протестируем вот такую масочку. Кремовая глиняная маска для облаче. У меня а, повторю, что у меня уже очищенная шкира, я ее очистила, протонизировала. И зараз нанесу масочку, зараз я ее открыю. И вот с такой лопаточкой я буду наносить. Не знаю, что у меня выйдет. Эксперимент такой. Колысь я Рубила такие масочки. Главное не наносить вокруг глаз, а вокруг очей, потому что беля очей шкира дуже тонка и ну, не треба наносить, потому что будут появляться сморжки. Наносится, кстати, дуже-дуже гарно. Вообще так классно наносится эта масочка. И описание классное. Она заволоживает, убирает мелкие сморшки, подтягивает шкиру облыча. Ось. Вот. Ну, подивимся, если что, она в акции. И вы Вачи но можно будет купить цю масочку эти стружки для носа и черных точек. И на губы желательно не носить, то, чтобы что будут губы пересекать. На нос сильно наносить не буду, чтобы не забивались споры, потому что кишу я наносила, я чистила от поры. Вот так вот. Вот так я ее нанесла. Получается, выдерживаем 10 хвилин. И потом смываем водой. И типа все, мы красавицы. Ну и сейчас подивимся, что у нас выйдет с этой масочкой. Все, засекаю время. И вам потом покажу. Просто как. Все, я умыла свою сняла масочку и что я вам скажу что ваш мас, маска мне сподобалась шкира такая э, посветлела трошечки такая упругая ось и лопаш такой весь блестит ну масочка может быть если Завтра буду біля Єви, я зайду і обов'язково куплю ще таку масочку, ось такі для носа стрічки. То класно, Мені сподобалась і маска. Ну, от я зараз смотрю в зеркало, то взагалі шикарно. Так що може бути. І колись я Косметолог мне говорила, что когда ты умываешь лицо после очищаясь, и после очищения требую, чтобы шкира трошечки э, подышала. Хотя бы хвалан 10, не наносить какой-то там крем. Э, ось, и у меня хвалан 10 шкира подышала. И зараз я нанесу увлажняющий крем. Потому что есть такой, как сказать, эффект. шкіри, особливо от у всіх місцях трошечки ефект стягування шкіри. Зараз я нанесу увлажняючий крем з калороновою кислотою. біля очей ми не наносим. Ось так от. нанесем и все и ось такой у нас был эксперимент эксперимент удался я довольна особенно вот с стричкой для носа и самое главное, что я вам хочу сказать, что масочку не треба передержать. Ну, не нужно передерживать. Допустим, 10 минут написано, что вы тримайте 10 минут. Я завжди на хвилинки 2 раньше смываю. Допустим, я выдержала 8 хвилин смыла, чтобы она не пересыхала, потому что сушится наша шкира в и вот как-то так. Дякую, что подавилась у меня. Берегите себя. И до скорых встреч. Дальше будет еще что-то интересное. Всем пока!